Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре роликовая щетка для пылесоса Bosch. Познакомиться с полным перечнем подходящих моделей можно в таблице по ссылке в описании. Щетка предназначена для уборки любого типа напольных покрытий, включая ковры. Подходит для труб без защелки с диаметром 35 мм. Если вы столкнулись с потерей или повреждением насадки, то с легкостью можете приобрести ее по ссылке под видео. Ниже мы указали контакты наших специалистов для дополнительной консультации. Спасибо за просмотр. Всем пока.